Утро доброе, бокертов. Всем добро. У нас жара. Так, Эмиль, в общем, вчера мне растравил душу морковным супом. Сливочно-морковным супом на ночь. Вот, растравил мне душу вчера. Я говорю, ну все, я не могу, я не усну, я теперь уже хочу сливочно-морковный суп. В общем, натуральное свойское молоко, естественно, коровье жирное. Вот. Натираешь две свойских натуральных моркови. Вот. На самой мелкой терке, какая только есть. Я помогу еще натереть. Угу. И чуть-чуть сальцы и капельку черного перца. Буквально 5 минут морковный супчик готов. Сливочно-морковный суп. Объедение? Нет слов. Простота? Нет слов. Молоко? Чуть-чуть соли, пол чайной ложечки, смотря какая кастрюля, ну там соль по вкусу, в общем. Черный перчик 1 грамм, там капельку. И на самой мелкой терке морковка сочная. Вот. 5 минут варим, сливочно-морковный суп готов. Объедение, отвечаю, в охоточку, в жару. Вкусняшка. И иногда просто однообразие еден на этой едой, не шуши. Я немного размять его крупными кусками слишком. Я видео снимаю, потом разомнешь. Это уже творог потащил, слышишь? Санька... Я разминаю, чтобы он поменьше был. С Санькой напополам. Я знаю. Я его и размял немного.